Что, силы? Да, да, да. Давайте назад дивіться. Владимир Иванович, не небо. Сначала жило можно было, а сейчас уже там жить нельзя. Сильные обстрелы, летают дроны, по мирным жителям стреляют. Я решила уже уходить. Люди еще некоторые там остались, а я уже не их подзвали. Потом перешли на другой, перед на другой ответ. Два дня я там пожила. И дочка, и невестка ходит, мама все. И езжай в город, и хватит там тебе. Патроны не дают и, и, по жить. Побегаем, все я. Кого они не Доколи, сидят? Идет. Ты сделай? Так, слушайте команду. Если что, если буду давить на дом, приду С машины почули мы? Залез на вооруженных дронеров. Вот, вот, вот. Сейчас направляемся в меч безопасной местности. Хотя бы не была подвала у меня нет. Собаки в хату заходили и тоже со мной прятались. В магазин надо сбегать. Мины лежат на дороге. Обходим их стороной. Или дроны летают. Ой, взрываются. Даже в магазин один залетел. Никогда не думала, что в подвал дрон залетел. Залетел. И взорвался там. в пожар. Дочки мои вообще снесло в дом у соседа коридор разнесло, а у нас, в общем, полностью разрушено. И недостроенный дом, и тот там, где они жили, и рядом гараж. Тоже по дороге и троны лежат, и со взрывчаткой лежат, на ее стороной обходили. Страшно, конечно. Спасибо нашей полиции, что... Я все время думала завести. Безпечної зони зараз вирішується питання щодо вашого подальшого розселення. Все буде добре.